Чиновники-хамелеоны времен Януковича не только умело приспособились к новой власти, но и вообще, набравшись наглости, пытаются теперь возглавить борьбу с коррупцией и реформами. Речь идет об экс-главе Выжгородской районной рады Александре Насаре. Именно он во время правления Януковича был личным землемером семьи. Так, в сентябре 2011 года он отдал бате 105 гектаров земли в Нижегорье по 680 гривен за сотку. Ну а в 2012 м выделил земли под охотничьи угодья в Сухолуче уже по 280 гривен за сотку. Но вместо походов на допросы в прокуратуру Насаль превратился в активного реформатора и даже стал членом команды губернатора Одессы Михаила Саакашвили. Одесский гамбит земельного махинатора смотрите в нашем следующем сюжете. В Украине сегодня бум на возвращение политических беглецов. Первым готов вернуться сам Янукович как только у меня предоставится такая возможность, вернуться, я вернусь. В кресло премьера рвется Николай Азаров. А московский сиделец Александр Клименко готов хоть завтра возглавить реформированную фискальную службу. Конечно, конечно вернусь. Ведь кто? Кто, если не мы, и пока главари режима только мечтают о возвращении, их вчерашние пажи уже строят карьеру при новой власти. Я сейчас подниму это вопрос еще раз и посмотрим, что эта прокуратура с этого поведения скажет. Секретные материалы нашли приспешника Януковича прямо в сердце команды Михаила Саакашвили. Это часть того, против чего мы пытаемся сражаться. Знакомьтесь, это Александр Носаль. Еще четыре года назад он был главой Выжгородского районного совета, на территории которого и находились земли Межигорья. Но вспомнить есть что. Ведь именно носоль отдавал в аренду семье земли Межигорья и заказник Сухолучья. Межигорье оценили в приблизительно 6 ривен за квадратный метр, а Сухолучья там 2,5 ривни за квадратный метр. Я тогда пораховав, что на этом приблизительно выживательский районный бюджет втратил как минимум 9 миллионов гривен арендной платы в рик. В 2012 году ему не хватало голосов, чтобы отдать за копейки Сухолучья в аренду семье. И он просто сфальсифицировал голосование. Так, во всяком случае, заявляет народный депутат Украины Юрий Левченко. Это было абсолютно это фальсификация. Это было незаконно. Не было этих депутатов в зале. Я даже видео, которое четко покажу, кто поднимает руки, это руками. И мы по руках порахували. А вот и видео самого голосования. Комментарий, как говорится, излишни. Да, что за то, что решение с в, в целом? Прошу голосовать.

Януковича пришлось бежать и на Салю. Пан Насаль пішов в отставку шляхом э, того, что э, самоборона Вижевского района, не только Вижгородского района, э, масса мешканцев Вижгородщины после революции зайшли в Вижгородскую раду, ну и, відверто, можно сказать, примусили его пить в отставку. Всплыл Александр Носаль в команде МИХО и пригодился грузинскому реформатору как соучредитель Международного центра реформ. Этот центр, похоже, и станет ядром столь ожидаемой всеми политической политической партии Саакашвили. Мои амбиции в Украине намного больше, чем пост премьер-министра которая наверняка готовится пересесть из парламента Грузии в парламент Украины. Это Георгий Барамидзе, действующий вице-спикер парламента Грузии. Давид Бакрадзе, действующий глава фракции Саакашвили в парламенте Грузии. Джаба Эбанаидзе, в 2011-2012 годах возглавлявший грузинское министерство доходов и сборов. А в 2015-м даже попробовавший свои силы в украинском Минюсте. Варлаам Масидзе, экс-заместитель министра труда и охраны здоровья Грузии. Мы хотели встретиться и пообщаться с господином Носолем, но, похоже, Международный центр реформ существует только на бумаге. Указанные на сайте телефоны не работают. По указанному адресу самого центра нам обнаружить не удалось. Ищем Международный центр реформ. Спасская 5, офис 10. Десять у нас смока а в телефонном разговоре господин носаль также отказал нам в общении Я не хочу один один как оказалось михаил саакашвили в своей реформаторской работе не гнушается никаких кадров семьи в Одессе он построил плацдарм на базе активов Кауфмана и Грановского, смотрящими Януковича за продажей сигарет и алкоголя в Украине через компанию «Мегаполис». А в Киеве Саакашвили готовит второй фронт на базе смотрящего за землей Януковича Александра Носаля. Его бы по СИПАКе на местах, Це був голова районної ради Олександр Носалі. Безперечно, який це все проштовхував. Ну похоже, що секретні матеріали вивели із тіні земельного воротилу Януковича, і прокуратура в ближайше час займеться. Його персоною. я зараз підніму це питання ще раз і подивимося, що ця по кого того кажучи, скаже.